Вот делаем двухсторонний камин с излучением на две стороны. Здесь показано, что подрезаем кирпич, зуб получается тоже двусторонний. То есть наклон задних стенок обоих вперед. Первые 3 ряда кирпич ставили на ребро огнеупорный, а дальше начинается зуб, и уже кирпич кладется плашмя. Проверяем по уровню. Если надо, осаживаем, которая сторона выше. Кладку лучше делать аккуратнее, потому что с шамотного кирпича раствор хуже оттирается, чем с керамического. Это уже на вторую сторону кирпич подрезан. Здесь кладка ведется на термостойкий клей, в данном случае на геркулес. Излишки раствора подрезаем мастерком. Ну и следующий кирпич. Перед тем как положить, надо померить, чтобы был зазор между огнеупорным кирпичом и красным. Потому что при нагреве он сильнее нагревается, расширяется, и чтобы он не толкнул стенку камина, оставляем зазор. Видите, я с одной стороны намазал, а с другой нет. Сзади вот видно гофрокартон, который прокладывается между красным кирпичом и огнеупорным. Он тоже делается для того, чтобы обеспечить зазор между этими двумя видами кирпича. Здесь тоже вот гофрокартон. Картон можно или поднимать по мере поднимания кладки, или прямо оставить его там. Потом он со временем выгорит от температуры.
кладем следующий ряд зуба. Также подрезаем под углом. Тут уже третий ряд зуба. Делается все так же. Постепенно напускается по 3 сантиметра и обрезается кирпич. Вот как раз режем кирпич на станке. Перед тем как класть, сначала выкладываем ряд на сухую. Проверяем, чтобы все зазоры были нормальные. Ну вот, осталось положить последний ряд зуба на раствор, и на этом зуб заканчивается. Дальше уже пойдет дымосборник. Вот. Все положили на раствор, зуб готов.